还好我以前编过《金星》，我也。Заслуженный любительский коллектив Республики Беларусь, ансамбль песни и танца «Зорочка». Ваши аплодисменты. Добрый день, дорогие друзья! Мы приветствуем вас в Национальном центре творчества детей и молодежи на встрече «Беларусь строка и сяброу». Круче! У каждого человека есть родина, и каждый любит ее. Любит место, где родился и живет. Любит родную природу, свой народ, язык, танцы и песни. Беларусь — край легенд, сказок и преданий. Земля под белыми крыльями, синеокая Беларусь. Так очень часто называют нашу родную страну. Она славится своими лесами, озерами, щедрыми и трудолюбивыми людьми. Приятно видеть в нашем зале студенческую молодежь из разных уголков земли, участников Республиканского фестиваля творчества иностранных студентов «Эфорт-Бай». Да, здесь аплодисменты звучат громче, все-таки все мы здесь сегодня собрались именно по этому поводу. И сейчас на сцену я приглашаю поприветствовать всех участников, всех гостей, директора Национального центра художественного творчества детей и молодежи Надежду Васильевну Васильченко. Пожалуйста. Наши дорогие гости, я с удовольствием вас приветствую у нас в учреждении. Как вы уже слышали, наше учреждение называется Национальный центр художественного творчества детей и молодежи. Это учреждение, которое работает с молодежью и для молодежи. И именно наше учреждение явилось 13 лет тому назад инициатором проведения фестиваля «Эфорт-Бай», фестиваля иностранных студентов, обучающихся в высших учебных заведениях нашей страны. Вы слышали девиз нашего фестиваля нынешнего года. Собственно, смысл его был такой же, когда и создавался фестиваль. Полилог творчества, ваш полилог, друг с другом. Именно такой полилог, который
всем понятен и, естественно, в основе которого лежит взаимопонимание и, конечно же, мир и дружба. И мне хотелось бы, чтобы вот сегодня мы представляем вам белорусскую песню и танец. Все вы любите свою национальную культуру и знаете. И я бы хотела, чтобы за годы учебы вы настолько узнали бы нашу культуру, чтобы полюбили ее так, как свою, и считали тоже родной. Поэтому я вам желаю, чтобы сегодняшний концерт вам был интересен, чтобы вам было интересно в нашей стране, чтобы эти годы вы вспоминали всегда в жизни с радостью и удовольствием. Успехов вам! Спасибо большое. Республиканский фестиваль творчества иностранных студентов Effort By в этом году собрал молодежь из 101 страны мира. Все наши государства такие уникальные и самобытные, такие колоритные и разноголосые, объединяются в простых, но бесценных для каждого человека понятиях, таких как человек, жизнь, молодость, красота, любовь и, конечно же, семья. Давайте откроем волшебную книгу белорусского народного искусства и прочитаем на ее страницах об этих понятиях, которые нарисованы, вышиты, выкроены и вплетены в форму белорусского орнамента. Традиционный орнамент – это не просто украшение. Он символизирует древнюю культуру народа, духовное богатство и единство. Первый символ – восьмиконечная звезда, обозначает человека. Родился человек, на небе появилась его звезда. Этот мотив очень популярен, поскольку человек – основа жизни на земле, основа семьи, продолжение рода и сила державы. Судьба дала белорусскому человеку мирный нрав, отзывчивое сердце, искреннюю душу и щедрый гостеприимный характер. Именно поэтому у нас так много друзей, среди которых Китайская Народная Республика. В октябре этого года коллектив Национального центра, который приветствовал вас в начале программы и порадует нас своим творчеством прямо сейчас, был приглашен на 9-й международный фольклорный фестиваль в городе Шанхай, где был прекрасно принят и откуда привез самые яркие впечатления. Ну а сейчас встречайте, свое выступление вам дарит заслуженный любительский коллектив Республики Беларусь, ансамбль песни и танца «Зорочка».
Ваши аплодисменты заслуженный медицинский коллектив Республики Беларусь. Станция «Зорочка». Друзья, давайте обратимся к символу жизни. В белорусском орнаменте он выглядит вот так. Обратите внимание на экраны. А в Китае иероглифы – это сама жизнь, а самый главный из них – иероглиф «ци» означает жизненную энергию, которая лежит в основе всего существующего. Прикоснуться к мощной культуре этой древней страны нам помогут студенты Китайской Народной Республики, которые подарят нам сегодня свои творческие номера. На солнечном пути исполняет студентка Белорусского государственного университета культуры и искусств Руся, концертмейстер Чарльз. Встречайте громкие аплодисменты! Уважаемые друзья, встречайте, на сцене инструментальная композиция на китайском национальном инструменте эрху исполнит студент Белорусского государственного университета Юань Хао. Встречайте.
государственного университета Шан Синь и Джейн Бинтянь. Композиция «Звезда». Смотрю на небо, я живу там, сияю смело. Говорю про свою подружку, что давно ее не встречала. Я нашла и подведу газету, телевизор навел про лето. Никому никакого дела, что я здесь потеряла тело. Как такой о них не знаю, и смеется, и капливает сумасшедший осенний дождь. Вместо неба дома океаны провожают земные страны и встречают у дома мамы. Я хочу вернуться туда. Загадав в глазах играть, что во время переставала, а навстречу будет рядом. Где-то так громочет голод, типа не скончаю солнце, и идет в красивом платье, то далек воздух заплачет. Но слез головой дыхаю, как такой сумасшедший осенний дождь. Вместо неба дома океаны провожают земные страны и встречают у дома мамы. Я хочу вернуться туда. Сумасшедший осенний дождь. Вместо неба дома океаны провожают земные страны и встречают у дома мамы. Я хочу вернуться туда. Говоря о понятии «красота», символ которого вы сейчас видите на экране, мы не можем не вспомнить о маленькой, но очень яркой и живописной стране. Республика Эквадор. Самое дружелюбное государство в мире. В нем действует безвизовый режим для граждан абсолютно всех стран нашей планеты. Такой же безвизовый режим, как и на нашем фестивале. В Республике Эквадор мы сможем оказаться прямо сейчас вместе с инструментальным дуэтом студентов Белорусского национального технического университета. Встречайте, Инти Агуаланго и Кристофер Инхоза исполняют композицию на музыкальных инструментах Айя Ума. Встречаем. Да.
Громче аплодисменты. Все-таки у нас молодежный фестиваль, поэтому давайте поддерживаем всех участников такими же громкими, криками, аплодисментами, кто бы не вышел на эту сцену. А на сцену сейчас выйдет студент Белорусского национального технического университета Шэнь Сюймин с танцем Ча-Ча-Ча. Китайская Народная Республика. Встречайте! Aquí está Café Latino, una grabación de una duración para bailar y para gozar. Африки, из Республики Конго и Нигерии готовятся передать студенты Белорусского национального технического университета с хореографической композицией «Танцы народов Африки». Встречайте громкими аплодисментами!
друзья, вот мы побывали и в Африке, а сейчас мы прикоснемся и перенесемся в еще одну потрясающую страну. Единственную в мире, где существует музей, чего бы вы думали? Какие бывают музеи, вот на ваш взгляд? Самые необычные и неординарные, что может быть такого? Людей? Ну, носковых фигур, ну, если мадам Тюссо, может быть, еще есть варианты? Но я подскажу, мы сейчас отправляемся в Туркменистан, и какая же там... Какой же там может быть музей, как вы думаете? Правильно, совершенно верно, музей ковров. Конечно, это Туркменистан, страна породистых лошадей, хлопка и медовых дынь. Встречаем студентов Белорусского государственного педагогического университета имени Максима Тарка. Соло на барабане исполняет Сатыбалдыев Дидар, хореографический дуэт Гурбанова Айджан и Партаева Айгазел. Ну что ж, я думаю, продолжите такие восклики, аплодисменты, потому что мы продолжаем экскурсию по Туркменистану. И сейчас на эту сцену мы приглашаем представителя вновь-таки того же пресловутого Туркменистана, студента Белорусского государственного университета физической культуры Шатлык Чарыев с лирической песней «Отдай мне любовь». Встречайте громкими аплодисментами!
Вы знаете, друзья, я думал, что к концу этой композиции на сцену выйдет весь зал, сидящий у нас в зале. И заметьте, я сказал в самом начале, что песня будет лирическая. Страшно подумать, если это лирическое, что же будет не лирическим? Ну что же, друзья, давайте мы посмотрим на символ молодости, да? Ведь он, как никакой другой, подходит вам и следующим участникам нашей программы. Это сочетание весны, возрождения, надежды и, конечно же, энергии. Свои умения УШУ продемонстрирует студент Белорусского государственного университета физической культуры Ван Катуань. На сцене мастер. Можете начинать. Ван Катуань, встречайте. Продолжим восхищаться физическим мастерством стран Китайской Народной Республики. И на сцене мастер китайской гимнастики Тайти Тюань, магистрант Белорусского государственного университета физической культуры Ле Люань. Встречайте.
исполнит студент Минского государственного лингвистического университета Антон Исаев. Ваши аплодисменты, дорогие друзья! Добрый день, дорогие друзья, с праздником вас! Ветки малюют блакитные очи нашей солнечной земли. Добра и коханье тут кожному коты, окна душа голосы. Разливается по всех просторах, я люблю и ты люби. Эту песню простовая скоро. Я люблю Беларусь, каждый день, каждый час. На тебе я люблю, свет на желтом столе. Я зову Беларусь, я люблю Беларусь, Беларусь. Я люблю Беларусь, большой открытой душой горнорус. Это спеваешь разом, пускай Беларусь. Я люблю Беларусь, я люблю Беларусь. Эти вышини, обломки тебе скакают успешно, лежит новые парни. Для солнца, для солнца, пригожие речки, чистая вода гринит. Примушает куда биться сердце, полною душой любить. Будем долго жить и веселиться. Я люблю Беларусь, каждый день, каждый час. На тебе я люблю, свет на волнах тебе. Я зову Беларусь, я люблю Беларусь, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь, большой открытой душой горнорус. Это вставаешь разом, пускай Беларусь. Я люблю Беларусь, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь, каждый день, каждый час. На тебе я люблю, свет на волнах тебе. Я зову Беларусь. Я люблю Беларусь, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь, большой открытой душой горнорус. Это вставаешь разом, пускай Беларусь. Я люблю Беларусь, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь, я люблю Беларусь, я люблю Беларусь. Я люблю Беларусь, я люблю Беларусь, я люблю Беларусь. Последний символ, с которым мы познакомимся на сегодняшней встрече, символ семьи. Крепкая семья всегда считалась основой благополучия, счастья, силы и опоры каждой страны. Но есть и другая семья. Семья народов, силу дружбы, которую мы всегда ощущаем на Республиканском фестивале творчества иностранных студентов Effort By. Салют, фестиваль! Помнится
технического университета. Дорогие друзья, вот на этой прекрасной, веселой ноте мы должны попрощаться с вами. Но наша встреча закончилась, но мы надеемся на то, что мы сохраним и приумножим наши добрые отношения. Счастья и благополучия нашим народам, мира и согласия нашим странам. До свидания и до новых встреч!